Здравствуйте, я Хапчаева Лида, мне 32 года, живу я в городе Черкесск, это Карачаево-Черкесская республика. 3 года тому назад у меня выявили аллергию на амброзию, на сорняк, на домашнюю пыль. Я лечилась обычными антигистаминными препаратами. Потом наткнулась на эту компанию Happiness, познакомилась с Джулей, и Джуля мне предложила очистительную полностью систему, объяснила мне все, и я начала принимать эту продукцию. Пила я рыбий жир, клеила стопные пластыри, спутник прекрасной еды, Сюйбан Люй и кардицепс, и зеленый, и коричневый пила. Сразу же, где-то через неделю-две, я увидела результаты. Чихания у меня не было. На тот момент, это уже был июль месяц, люди, кто знает, что это за болезнь, это очень такая неприятная болезнь, от него ни нос не дышит, постоянно заложенность, с носа течет. И через недели-две я уже ощутила результаты. Эта продукция действительно действует. У меня еще есть результат у мамы своей. У нее были очень небольшие холестериновые бляшки. Ей я тоже взяла всю очистительную систему. И Сюйбан Люй она пропила 2,5 баночки и 1 рыбий жир. И на УЗИ ей сказали, что вообще ни одного, вот этих холестериновых бляшек вообще не было. То есть они исчезли полностью, рассосались. Еще один результат у моей свекрови. У нее был кашель неясного генеза, то есть мы не могли понять, что это за кашель. В течение 8 лет он продолжался. Мы не знали, как это лечить, пробовали и народные, и капельницы, все что угодно мы делали. Потом я ей говорю, вот попробуй и эту продукцию, потому что я пробовала, и моя мама, как бы свекровь сразу не поверила, но со временем все-таки я для нее тоже взяла полностью курс очищения. И на сегодняшний день она 2 недели пропила, и кашель, который был 8 лет, он прошел. Супер результат. Спасибо, Спасибо. Лида.